Добрый день, с вами Лаурита Влас. Хочу вам сказать, как запалить камин. Предупреждаю, спички детям не игрушка. Но я ребенок и знаю, как им управлять. Меня учили. Сперва ложим туда бревно, как вы увидите. Бумаги, чтобы оно запалилось. Берем распаливач для багать на камині. Такий він. Дуже мощний, дуже файний. Акуратно только. Беремо спички. Бачите? Запалюємо акуратно. Ой. Берем спички, запаливаем. И сейчас оно, видите, начинает гореть. Только не забывайте подкидывать дрова. Оно не любит, когда заканчиваются дровишки. Вот так, мы запалили. А с вами была Лаурита. Подписывайтесь на мой канал. До свидания.